Для поддержания полноценной жизни человеку ежедневно требуется выпивать не меньше двух литров жидкости. В 2012 году новые продукты продали 95 миллионов литров напитков. Это значит, что на один день мы могли избавить от жажды всех жителей Украины и еще кое-кого из гостей страны. В реальности же напитки, произведенные заводом в городе Жашков, утоляют жажду жителей более 15 стран, среди которых Украина, Россия, Беларусь, Молдова, Нидерланды, Италия. Только в Украине наша армия сотрудников торгового отдела насчитывает более тысячи человек, обслуживающих 78 тысяч торговых точек. Каждую секунду в мире продается 6 банок и бутылок наших напитков. В 2013 году, как и во все предыдущие годы со дня основания компании, ожидается очередной прирост продаж и расширение списка стран, где наши напитки любят и покупают. Исследования, инновации, рекламные коммуникации и команда профессионалов позволяют открывать новые категории для внутренней торговли и завоевывать новые экспортные рынки. Все это результат воплощения в жизнь трех принципов группы компаний новые продукты: новаторство, технологичности, качество. Производство напитков всегда начинается с качественной воды. В распоряжении нашего завода, расположенного в экологически чистом регионе Украины 9 артезианских скважин. Пройдя многоступенчатую систему очистки и контроля, подготовленная вода поступает по трубопроводам в отделении сироповарения и розлива. На каждом этапе производства, в начале, середине и конце розлива каждой партии напитков проводятся лабораторные замеры. Без подписей контролеров ни один ингредиент не попадет на территорию завода, и ни одна разлитая бутылка или банка не покинет его пределов. Технологичность и качество – два из трех главных принципов группы компании «Новые продукты» подтверждены сертификатами ISO 9000 и 22000. 24 часа в сутки, в 4 смены, 7 дней в неделю. Круглый год безостановочно производится более 30 наименований напитков. Две линии в баночном отделении производительностью 18 и 6 тысяч единиц продукции в час. Две стеклянные линии производительностью 12 и 6 тысяч бутылок в час. И линия П, позволяющая разливать 12 тысяч двухлитровых или 14,5 тысяч литровых и полулитровых бутылок в час, гарантирует, что покупатель всегда сможет найти в магазинах любимое более 20 тысяч единиц торгового оборудования, сотрудничество с ключевыми сетями, уровень дистрибуции 98% по слабоалкогольным, 70% по энергетическим и 50% по безалкогольным напиткам – вот слагаемое нашего успеха. И мы не останавливаемся на достигнутом. Подтверждая принцип новаторства, линейка продуктов постоянно пополняется новинками. Мы стали производить первый в Украине слабоалкогольный коктейль в алюминиевой банке Kings Bridge. Мы начали разливать первый в Украине слабоалкогольный коктейль с содержанием молока и сливок «Кримель». Мы стали продавать первый в Украине алкоэнергетик «Рево Алко Энерджи». Мы создали абсолютный хит летних сезонов 2012 и 2013 -го годов безалкогольный газированный напиток с натуральным соком без консервантов и искусственных красителей «Моджа». Мы запустили на рынок энергетик «Питбуль», завоевавший в первый же год существования 6% рынка. При этом мы постоянно продолжаем обновлять линейки напитков, уже ставших классикой – «Шейк Нон-Стоп». Сегодня на заводе трудятся более 300 человек. Благодаря их труду в 2013 году мы произвели 197 миллионов единиц продукции. И мы продолжаем расти, помогая при этом расти нашим бизнес-партнерам. Ежедневно мы принимаем и обслуживаем более 25 тысяч заказчиков, применяя комплекс маркетинговых и трейд-маркетинговых программ как в масштабах страны, так и исходя из локальных потребностей регионов. Сегодняшняя задача группы компаний Новые продукты, группы, представляющей собой одну из самых сильных коммерческих структур в стране, суммарный опыт работы специалистов, которой составляет почти два тысячелетия, закрепление лидерства на рынке напитков. Наша доля растет, и мы жаждем новых успехов. А утоление жажды это то, в чем мы разбираемся, лучше всего. покажу вам, как просто делать дневной макияж. Любой макияж начинается с тонального средства. Прекрасный выбор для дневного варианта – Альянс Перфект. Один Сава любит дочек и занимается их воспитанием, и при этом не является ресторатором в принципе, но пожрать он точно любит. Спец.